Кто это? Военквумен. Что происходит? Вставай давай к нам, этот военквумен пришел. Какой еще военквумен? Вот этот военквумен. Здрасте. До свидания. Вы за кого нас принимаете? Вы что, вообще обалдели? Да иди ты! Говорят, еще в стране кризис. Деньги уже не принимают. Зажрались. Согласен. Сейчас гипнозом попробуем. Вы не должны забирать меня в армию. Ты чё, дурак, что ли? Я чё, дурак, что ли? Пойдем с нами в армию. Пойдем с вами в армию. Ну, сожрет себя, не лезь туда. До свидания. Без ничего не работает. Что делать? Как отмазаться? Ну, есть только один вариант. Ладно, все, мы сдаемся. Ку-ку, ёпта. Извиняюсь. Давай. Так, надо думать, как выбраться отсюда. У тебя есть варианты? Блин, у нас же запасной выход есть. Так о чем мы стоим-то? Пошли отсюда быстрее. Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, праздник будни или бой, в ситуации любой, пока не дан приказ нам завершать рассказ. Всем, кто в ногу, Армия ждет, пацаны. дорогу, радость встреч, невзгод, тревогу не удастся обойти. Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, праздник будни или бой, в ситуации любой. Ну, есть только один вариант. Приказ нам завершать рассказ. Давай. В ногу и не в ногу, жизнь дает одну дорогу, радость встреч, невзгод, тревогу